Снег засыпал Сергиев Посад. Перинами вспухли сугробы в палисадниках, чуть притоптали снег пешеходы, укатали машины на узких старых улочках, только Победа все равно была за снегом. Свалившись с холодного неба, снег-диктатор полностью подчинил себе город. Темно-синие ночи поглотили его, а короткие дни мелькали незаметно. Мало света было в окошках приземистых домиков, на маковках золотых куполов. Редкие дымы неуверенно тянулись к небу, смешивались с рваной пеленой низких облаков. Те же дымы и облака проносились над головой преподобного Сергия еще до основания города. Те же купола и домики зимой 1919 года провожали в последний путь умершего от голода Василия Розанова.